много, конечно, и побед было, но не нужно наступать на одни и те же грабли. Идем уже не в лоб, как мы шли, а попытаемся обмануть. Мы будем в центре боевого порядка. Справа от нас пойдет 74-я бригада, слева от нас пойдет 35-я бригада. После того, как уже заехали в Украину, тогда уже чувствовалось, уже надо все готовым ко всему, выполнять свои обязанности. И главное, чтобы не огорчать других товарищей, держаться у себя в руках, не паниковаться, а главное просто живым вернуться домой. Родной и старший брат сейчас принимает тоже участие в спецоперации. Участвую в специальной военной операции с февраля месяца. Я видел маленьких детей, которые играли на фоне возле горевшего танка. Для них это было как обычной жизнью. Я очень скучаю по папе и жду, пока он приедет с командировки и возьмет меня на рыбалку. Вот Артыш, он очищает от злых духов и дает силу нам. Каждое утро в 5 часов встаю и сваренный чай с молоком я брызгаю, чтобы у мужа дорога белой была, чтобы он поскорее возвращался. У нас есть артыш, ветка получается, как и ели, но она высушенная. Ее сжигаешь, не полностью, потом постепенно тушишь ее, и дым от нее исходит. Себя обматываешь, проводишь по себе дымом, и себя защищаешь. Перед командировкой просто сходили в буддийский храм, присутствуют при чтении мантры, тебя благословляешь и своих родных. После нашего отъезда все наши родные вместо нас тоже туда ходят, молятся за нас. Мы зенитчики, мы в основном охраняем небо. В составе штурма обязательно в одну роту прикреплять одно отделение, чтобы прикрывали с воздуха. Дроны летали. Ранним утром, в светлое время, они разведывают, что-то смотрят. Изначально ракета не получилось ее взять, и пришлось из автомата стрелять. Сложно было, сбивали там. Тува, как центр Азии, была притягательна для многих народов. У тувинцев были попытки вырваться из-под гнета Китая, который их фактически уничтожал. В начале 20 века местные князья обратились к Российской империи с просьбой о протекторате, и в 1914 году Николай II поставил на документах резолюцию «Согласен». Так Тува стала Уренхайским краем в составе Енисейской губернии. Нашу бригаду создавал сам министр Шойгу. Все наши бойцы, тувинцы, туда стремились. Даже говорят, что там еще занимает очередь. Наш земляк уже изначально создавал МЧС, был самим министром МЧС. После его тяжелой работы уже министром обороны назначили. Вот этим мы очень гордимся всем народом.
С рождения внутри какой-то огонь идет. И каждая операция, каждый приказ выполняем хорошо. Даже, можно сказать, отлично. Потому что никто не падает духом, все уже решительно идут туда, выполнять свою задачу. Тувинцы – прямые потомки Субэдэя, легендарного полководца. Главный военный стратег Чингисхана выиграл 65 крупных сражений, завоевав больше территорий, чем любой другой военачальник в истории. Субэдэй, он как бы сам тувинец и возглавлял свой народ. Тувинцы были отдельным отрядом в те времена. Наши мужчины, они такие первоклассные воины, потому что у них храбрые, ну как медведь. Мой муж тоже такой. Если поставил цель какой-нибудь, он всегда вот это выполняет. Вот. Он у нас пример. Старший сын, они вдвоем каждое утро бегали, потом там на площадке зарядки делали. Готовность номер 1. Цель стрекоза. Курс 12. Высота 1. Принял. В основном зависит от сноровки, от своего опыта и желательно иметь зоркий глаз. Меткость в тувинцах тренируют с детства. Стрельба из лука – один из главных видов спорта в республике. Соревнования проходят регулярно. Победа в них считается очень почетной. Про противника я могу сказать, подготовленные все же, 8 лет они готовились, укрепились. Ну, я считаю, что у них боевого духа нету, товарищества есть. Вот, только они как бы в основном на понтах сидят, все классно, экипировка, все. Это не главное, это главное, наверное, я думаю, что главное в опыте, в братстве как бы. Офицер первый кидает же их, как бы отправляет прям без техники, с автоматами просто как бы против танков, против бронированной техники. Уважаю своих командиров. Офицеры у нас всегда рядом. Я горд, что с ними служу. Главным оружием Субэдэя была военная хитрость. Она проявилась уже в первом его сражении – битве на Калке. Полководец заставил поверить, что отступает, а потом нанес сокрушительный удар. Субэдэй прожил 73 года. Это рекордный показатель для тех времен. Когда мы только заходили на территорию Украины, так как я бывалый воин, для меня это было нормальное явление уже. Потому что человек не теряет себя, не паникует, а все равно он вспоминает свои давние былые навыки ведения боя. И поэтому это было не слишком страшно для меня. Он
вообще ничего не рассказывает. Где он? Ну, просто пишет: «Привет, Эш, как у вас дела? У меня все нормально». Они же мальчики, они меня вообще не слушаются. Я мужу звоню, а он видео отправляет где-то. Не надо, Самир, не надо так делать. Это видео отправляет, я им показываю, и они сразу как голос папы услышат, такие становятся вообще. А меня вообще они не слушаются. За мужество и отвагу, за службу на Северном Кавказе, за ратную доблесть. Муж особенно гордится вот отличника полиции вот этой и участник боевых действий. Нам предоставлена высочайшая честь защищать свободу и независимость советского и тувинского народов, сказал, обращаясь к добровольцам, генеральный секретарь ЦК Тувинской народной революционной партии Салчак Тока. Попросив еще в начале 20 века защиты у Российской империи, тувинцы в дальнейшем всегда вставали рядом с другими народами России в боях за теперь уже общую родину. Для меня особенно почетно участвовать в этой военной операции по борьбе с нацизмом на Украине, как это делали наши тувинские добровольцы во времена Великой Отечественной войны. У меня тут во время спецслужбы и спецопераций появились даже множество друзей, хорошие товарищи. Можешь положиться на них. Как братство, да? Считаем себя друг друга братьями. Один народ с одной республики. Друг друга почитаем.